Всем привет! Вы на канале Алина Си. Сегодня мы будем делать пластилин Play-Doh своими руками в домашних условиях. И для этого вам понадобится обычная вода. Вот я ее сразу покрасила в такой оранжевый цвет акриловой краской. Мука, крахмал и мелкая соль. Для начала нам нужно налить воды, как вы видите, и покрасить ее. Если хотите, пускай ваш пластилин Play-Doh будет белым. Но я сделаю его цветным. И добавим, пожалуй, сначала муку. Я сначала буду ложить пол столовой ложки муки. Сначала положим пол чайной ложки муки, потом крахмала, потом мелкой соли. Пока не будем перемешивать. Теперь крахмала. Еще немножко добавлю крахмала. Пускай побольше лучше крахмала будет, чем муки. Так, теперь берем нашу соль. Соль берем поменьше. Я возьму вот столько. И перемешиваем. У нас, как вы видите, пока ничего не получается. Так, теперь берем еще муки, ложим, крахмалу. Так, я еще немножко положу муки и крахмалу. Так, и соль. Соли я возьму еще меньше. Вот столько. И все это тщательно перемешиваем. Так, у меня получается какая-то ньютоновская жидкость. Поэтому все лучше ложить всего по чуть-чуть. Одинаково муки, одинаково нашего крахмала ложим. Потому что тогда у нас получится, правда, какая-то ньютоновская жидкость. Так, думаю, нам крахмала хватит. И положим, больше крахмала ложить не будем, потому что там примерно 1 столовая ложка. И добавляем дальше муку и соль. Так. И да, кстати, забыла сказать, я купила в Фикс-прайсе нового лизуна. Он очень классный. Вот такой вот, зелененький. Его, правда, стало меньше, потому что я даже не знаю почему. Ну, наверное, он высыхает потихоньку. Все лизуны когда-то высохнут. Что я вообще говорю? Вот, смотрите. Надо все тщательно перемешать. Пока ничего добавлять больше не будем. Соль лучше брать мелкую, потому что тогда у вас получится не Play-Doh. Ну, может быть, даже и Play-Doh получится, но с комочками. Там будет соль, она не растворится. Так, все тщательно перемешиваю до однородной консистенции, пока не будет липнуть к рукам. Если у вас липнет к рукам, добавьте или соль, или муки. Но запомните, много крахмала не добавляйте, потому что это будет уже не Play-Doh, а, как я говорила, ньютоновская жидкость. И опять немного соли. И все очень-очень хорошо перемешиваем. Можно, мне кажется, уже руками мешать. У нас получится самый настоящий Play-Doh. Ну, может, не самый настоящий,
Может, в магазине он даже лучше, но все равно. Лучше не тратить много денег и сделать ему самому дома. Так будет выгодней. Он все еще липнет к рукам. И добавляем муки. Так, потом, чуть я не забыла, надо взять еще, будет масло подсолнечного, чтобы лизун как бы был более тянучим. Так, он пока липнет к рукам. Его надо получше поместить в руках и добавить побольше муки, чтобы он не прилипал. Вот я поместила его в руках, теперь он не так сильно липнет. И сейчас надо будет добавить немного к нему подсолнечного масла, чтобы он был не таким, ну, хорошо вот так тянулся и был более похожий на пластилин, плейдо. И побольше добавить крахмала. Так, вот я насыпала сюда крахмалу и муки. Теперь берем наше подсолнечное масло. Также можно взять и детское масло. Так, делаем вот такое небольшое углубление и наливаем туда примерно... Блин, что-то я немножко лишканула масло. Что же делать? Хотела немного масла прям налить. А что-то перелила. Так. Где-то была здесь крышечка. Не знаю где. Так, ну ладно. Давайте помешаем. Так. Так, я думаю, он будет прилипать, а он вообще не липнет. Хотя все равно можно немножко вот здесь вот еще повалять. Масло добавляем для того, чтобы наш пластилин был, ну, не рвался так быстро, был более эластичным. Так, и давайте его немножко поваляем в крахмале с мукой. Лучше не добавляйте без крахмала, потому что у вас получится просто тесто, и оно потом протухнет и будет очень неприятно пахнуть. И вообще это будет просто обычное тесто, если вы добавите без крахмала. Ну, даже если с солью добавите, то, ну, как-то, я не знаю, с крахмалом лучше получится. Если вы хотите, чтобы я сделала ньютоновскую жидкость, пишите в комментариях. Давайте наберем хотя бы 3 плюсика. Так. Я думаю, вам понравился мой пластилин. Вот он мне очень нравится. Он так классно. Прям как обычный пластилин, только даже круче. Он не так дорого стоит, как обычный плейдо. Чтобы он был пожестче, в него можно побольше добавить муки и крахмала. Но если все-таки у вас нет крахмала, но он так-то недорогой, то делайте с мукой и солью. Так, вот, думаю, мой пластилин уже точно готов. Смотрите, какой он классный, почти как лизун, только он сильно не тянется. Потому что мы же все-таки делали не лизун, а пластилин. Так, и вот он такой вот классный. Если он вам понравился и нравятся все мои ролики, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока! И не забывайте нажать на колокольчик. Пока-пока!